Недра Кыргызстана богаты минералами. У нас есть редкие виды металлов – вольфрам, цирконий, марганец, бериллий, сурьма и другие. В прошлом году от добычи полезных ископаемых в бюджет поступило 56 миллиардов сомов. Было выдано 192 лицензии, из которых 45 государственным предприятиям. В целом, горнодобывающие предприятия в прошлом году выплатили свыше 33 миллиардов сомов налогов. На сегодняшний день у нас 2240 лицензий на руках, из них по всем видам полезных ископаемых. Это золото, металлы, вода, нерудные и газ и нефть. Динамика этих лицензий такова, что на сегодняшний день мы требуем, ставим, взяли на контроль это платежи за удержание лицензий. На сегодняшний день по этой позиции мы сделали исполнение на 216%. Поэтому это неплохой результат. Это было сделано вследствие того, что мы беремся на учет и на контроль все данный вид платежа. Для восполнения минерально-сырьевой базы и для открытия новых месторождений из госбюджета будет выделен 1 миллиард сом. На сегодняшний день Министерство природных ресурсов, экологии и технадзора уже определило несколько участков для геолого-разведочной работы. На сегодняшний день мы где-то выявили для геолого-разведочной работы это 5 направлений. Это месторождение Джейтин, Кызыломпольская площадь, Кутисай. В Атбашах у нас есть площадь и ряд площадей, которые имеют значение и относятся к категории критических минералов, которые будут востребованы и все острее будет их нехватка ощущаться для экономики любой страны. Европада, что критический металл бойынша атай мыйзам Евросоюз, атай мыйзам жазышты. В Европе имеется специальный закон о критических металлах. В этом документе 34 металла. В Кыргызстане имеется 17 видов металла из этого списка. Сейчас нам необходимо провести качественные исследования. Критические металлы должны добываться только нашими государственными предприятиями и продаваться всему миру. Мы будем получать хорошие доходы, и наша экономика будет развиваться. Важно, чтобы добыча полезных ископаемых не навредила экологии. Это одно из основных направлений работы Минприроды. Так, в прошлом году для защиты окружающей среды в Иссык-Кульской области установлено 126 канализационных систем. 160 мест отдыха подключены к централизованным очистным сооружениям. В рамках реализации указа президента о неотложенных мерах по сохранению экологии озера Иссык-Куль проведена тщательная работа. В Иссык-Кульской области зарегистрировано 1127 объектов отдыха и рекреации. 840 зон отдыха не имеют очистных сооружений. Было наложено 34 административных штрафов на 509 тысяч сомов. Ущерб природе составил 4 миллиона 800 тысяч сомов. Также были аннулированы лицензии на использование термальных вод курортами Кайнар и Дельфин. Также для улучшения качества атмосферного воздуха в прошлом году Кыргызстан первым из Центральной Азии принял закон об утилизации пакетов из полимерной пленки и пластиковых изделий. Проект в пилотном режиме был запущен в Иссык-Кульской области. Вместо целлофановых пакетов торговые точки начали использовать бумажные. С 2027 года запрет на производство, продажу и бесплатную выдачу пакетов и полимерной пленки из пластиковых изделий будет действовать во всех областях. Другие страны также поддержали нашу инициативу. В прошлом году в первую очередь мы запретили использовать полиэтиленовые пакеты на Иссык-Куле, в биосферных зонах и в парках. В этом году нам предстоит взять этот запрет под особый контроль с применением мер наказания для тех, кто нарушит закон. Помимо этого, на особо охраняемых природных территориях была внедрена система SMART. Теперь егеря работают со спутниковой навигацией и показывают хорошие результаты в борьбе с браконьерами. Так, в 2023 году выявлено 300 нарушений законодательства по охране флоры и фауны на сумму в 4,5 миллиона сомов. Альбина Айбекова, Бигзат Маршапов, ЛТР, Бишкек.